16 січня спливає термін обговорення нових тарифів на комунальні послуги. Щоб почути думку громади, за рішенням виконкому Лисичанської міськради тарифи, що пропонуються ввести в дію, було оприлюднено в газеті Новий путь днями. Редакція запросила комунальників до розмови за круглим столом, обговорювали питання, які виникли у мешканців Лисичанська. По порушенню президента Кабінету міністрів України. Был разработан единый порядок расчета тарифов на услуги по содержанию домов и территорий, которым было принято постановление Кабинета Министра 869 от 1 июня 2011 года. Вот по согласно данному порядку и были рассчитаны на сегодняшний день по каждому ЖЭКу, по каждому дому, значит, тарифы, которые на сегодняшний день соответствуют себестоимости услуг по данному дому и в том перечне, которым определен третьим постановлением. Ну, а вторым пунктом ну, вот, данного постановления, или даже третьим пунктом данного постановления, там было дано поручение Органа местного самоуправления произвести перерасчет тарифа по вновь утвержденным уже правилам, будем говорить, и соответствующим образом привести их в соответствии данному постановлению, что и было сделано снова вот вот здесь присутствующими, сказать, в соответствии с данным постановлением. На сегодняшний день, вы знаете, они эти тарифы вынесены для обсуждения, и мы их напечатали в Но, и, Безусловно, к нам обращается много на вопросы. У вас, наверное, сложились на вопрос. Почему тарифы варьируются от нескольких копеек до пяти с лишним гривен? Тарифы формировались по каждому дому, в зависимости от количественных запланированных показателей, которые будут предоставляться предприятиям. В чтобы содержать дом в соответствии с санитарно-гигиеническими противопожарными и удовлетворительными техническими состояниями жилого дома и прилегающих территорий. Почему получилось от нескольких копеек до нескольких гривен? Потому что перечень услуг у нас составляет 12 позиций. И, допустим, в одноэтажных домах мы обсчитывали только одну или две позиции, а в более крупных домах, 9-5-этажные дома, там весь набор услуг учитывался. Поэтому получилось, что в одноэтажных есть до трех тысячных копейки, а в более крупных домах более высокая цифра получилась. Скажите, а почему тогда двухэтажный дом по улице Глинки, где жители как бы все за свой счет сделали, им вот ставят тариф 4,70 за квадратный метр? Таким образом, в 7 раз растет плата. Планируемые работы, они э, все равно должны иметь место, независимо от того, сделан уже ремонт или нет. То есть текущий ремонт, он делается раз в какой-то период. Его, допустим, показатель от 3% до 7, до 10 по отдельным позициям и так далее. Поэтому говорить о том, что уже сделали в доме ремонт и нам выставляют, э, как бы предлагают тариф 4 гривны необоснованно, это не совсем верно. Потому что работы будут выполняться, прежде всего, работы по уборке, работы по обслуживанию каналов и так далее и тому подобное. И тот же самый текущий ремонт в том числе. Но здесь вот текущий ремонт, к примеру, по этим двухэтажкам составляет вот 3,80, по другим там 4,20. Ну, как правило, как показывает практика, мы эти дома осматривали, жители реально за ними следят сайт, потому что это, скажем так, большой частный дом. И сейчас Жек хочет, так сказать, получать ну, такую очень серьезную сумму согласитесь, 200 дней в месяц. Жить не, предлагает. На сегодняшний день есть альтернатива. Если действительно люди сами содержат дом, они вправе ее создать общество совладельца на квартирных жилой дому и взять на обслуживание без всякого. И заключать договоры на те виды услуг и с кем заключать, с любым из, исполнителем, на который, с которым они захотят иметь дело. Поэтому сказать, что сегодня вот как бы, и вначале только ЖИК, Значит, законодатель нам позволяет на сегодняшний день создавать общество совладельцев, что, кстати, сегодня вот в большей степени от нас и требуется. Создать общество совладельцев и уйти от ЖЭКа, и самостоятельно, как вы говорите, содержать этот дом, как посчитает нужный житель. А могут, например, жители отказаться именно от текущего ремонта? Значит, не могут. поскольку сколько вот в данном постановлении есть перечень услуг, которые 12 услуг, которые на сегодняшний день и которые определяют, действительно, правильно вот сказал Елена Васильевна, значит, определяет перечень, который обеспечивает, обеспечивает прежде безопасную эксплуатацию дома. Потому что мы можем сегодня от всего отказаться. Потом пойдет другой год, два, три, потом у нас выяснится, что не только подвала нет, отмостки нет, не будет там кровли, не будет в подъезде, что-то ну, электрическая часть и так далее. И снова дом этот превратится в нежилое помещение. Это законодатель это не допускает. Хорошо, а если они не будут, кстати, не пойдут по пути создания СМД, а все-таки решают найти какой-то компромисс по поводу этого дома. Нет, Можно снизить Мы не можем выбросить текущие ремонты содержания крови и систем, которые находятся внутри дома. А если создается ОСДМ, так называемая, да, жильцы сами, они приобретают статус юридического лица. То есть они принимают на себя ответственность за содержание этого здания. Пока жители, как владельцы, совладельцы этого здания, не создают общество совладельцев, ответственность за его содержание законом возлагается, как бы мы того не хотели, на органы местного самоуправления. Закон говорит, что если жильцы не создают, не принимают на баланс основные фонды, то баланс содержателя назначает орган местного самоуправления. Просто так бросить здание невозможно, потому что каждый... Закон о защите прав потребителей предполагает, что потребитель некомпетентен да, в том или ином виде услуг или товара. Правильно, У вас же мало всего волнует, какая там труба. У вас волнует, есть вода, нет воды, свет горит, не горит. Прошлые тарифы вроде как тоже были экономически обоснованы. Однако проблема крови, проблема там подвалов, проблема отмосток и трещин, она никуда не делась. Проблема номер один. Истек срок эффективной эксплуатации всех элементов здания. Они подлежат замене. Идем дальше. Проблема номер два. Функционально, по тарифу и по постановам, по всей нормативке, как я всегда говорю, ЖЭК рассчитан на текущий ремонт. И штатно также рассчитан. А текущий ремонт – это поддержание состояния объекта в межремонтные сроки между капитальными ремонтами. Если есть эффективный срок эксплуатации элементов здания, встает вопрос о эффективности текущего ремонта. Вы об этом говорите. Вот где проблема, да? Если необходимо чтобы кровля не текла, а капитальный ремонт не производился, то мы уже выполняем работы в объеме аварийных работ. Да? Обеспечиваем, мы должны уже обеспечить согласно опять же 76-го приказа Министерства ЖКХ нормальные условия пребывания граждан. люди спрашивают, Хотелось бы знать, деньги будут идти в один котел, или на каждый или каждый дом будет иметь свой тариф, то есть свой лицевой счет. Деньги таки собираются на лицевом счете дома, только по лицевым счетам жильцов. Вот если у нас адрес, есть дом определенный, на нем аккумулируются вот эти деньги. Но я хочу сказать еще, что жильцы, если думают, что при увеличении тарифа они получат более, больше услуг, это не так. Просто выросла сама цена услуги. То есть это, том тот который сейчас у нас есть, который разрабатывался в 2006 году. Там были и зарплата минимальные, согласно того периода, и цены на материалы, и на услуги, и на все остальное, на электроэнергию были цены того года. Сегодня мы уже эти цены выросли в 2-3 раза. Поэтому выросла сама говорю, стоимость услуги. Если двухэтажный дом, вот сейчас мы собираем где-то 400 гривен с двухэтажного дома. С девятиэтажного мы собираем до 5, там, ну, до 6 гривен, в зависимости от количества подъездов. То вы сами понимаете, на какую сумму можно что сделать. Что мы для двухэтажки на 400 гривен сделаем? Минус налоги, минус все то, что положено, электроэнергия, электроэнергия, и там останется всего ничего. Понимаете, а народ требует услугу, ну, дай мне и крышу отремонтирую, и подъезд. И поэтому мы объясняем, что мы, допустим, если мы не сделали в этом году эту услугу то мы той же двухэтажки, то мы в следующем году сделаем больше. То есть на ту сумму, допустим, на те же 600 гривен, которые в следующем году мы крышу перекроем. Потому что если на 100 гривен мы крышу не покроем, Вы сами согласны со мной. Поэтому, получается, у нас тут такой, такой процесс, получается, что мы за счет девятиэтажек или тех же пятиэтажек мы делаем какие-то работы двухэтажкам. вопрос стоит. и понимаете и вот поэтому получается такой вопрос, что если аккумулировать средства по каждому дому, да, это хорошо. но какому-то дому мы сделаем много на эту сумму, которую они сдают. А крыша, ну вот двухэтажный дом возьмем, крыша тысячу есть квадратов. И девятиэтажка тоже тысячу квадратов. Но там 70 квартир, а тут 16 в лучшем случае. И помните, почему цена услуги? Или на 70 квартир разделить, это а там, допустим, даже по 3 человека, в среднем человек. Или 16 по 3, это сколько там, 48 человек. Цена вопроса. Понимаете, как? Для кого? Почему двухэтажки получились такие дорогие? Потому что людей там мало, а в принципе объем работ почти такой же. Те деньги, которые идет проплата населения, их ЖЭКу хватает только на выплату заработной платы. По закону я должен выплатить заработную плату, сесть и сидеть. Потом следующий платеж – пенсионный фонд, следующие налоги и только потом материалы. Вот это иерархия платежей по закону. До материалов мы не дойдем в жизни. Второе. По закону, вот мой ЖЭК берем, 139 домов. По закону штат должен быть 381 человек. А у меня сейчас 191 человек. Мы ужимаемся как можем уже. По закону, допустим, берем 19-й дом 1 микро. Мы покрыли в этом году кровли в 4 раза больше затратили средств, чем заплатило население этого дома. Для того, чтобы закрыть аварийность этого здания. Если мы покроем по закону 10%, мы выбросим материал, затратим средства и результата мы не получим. В каких услугах жильцы ну, вашей обслуживания, вашего жика нуждаются ну, наиболее часто или какие услуги наиболее востребованы, какие надуманы, и они, в общем-то, как бы не нужны на самом деле? Нет, есть нет, такая нет, место, статистика? Нет, нет. У нас есть аварийка, которая теперь же у нас внутридомовые сети переданы. Это в любое время может быть порыв. И чтобы сказать, что исключить какую-то услугу, ну, мы не видим этого. Все услуги, как сказать, важны. Та же самая уборка придомовых территорий, уборка лестничных клеток. У нас есть такой опыт, что некоторые вот дома отказались от уборки лестничных клеток. И мы наблюдаем, в каком они сейчас состоянии, эти лестничные клетки. Плачевные. Плачевных, в плачевном состоянии. А так, чтобы сказать, что какая-то услуга не нужна, ее можно исключить, ну, мы не видим этого. Почему в подъездах домов нет чего-то наподобие уголка покупателя в магазине? чтобы там были вывешены технический паспорт на дом, выкопировка при домовой территории, о чем мы говорим, структура коммунального тарифа со всеми составляющими, где в графе выполненных услуг по графику будет четко обозначен этот самый график, чтобы потребители услуг могли точно знать, кто, что, когда и зачем. А то, что должно быть вывешено на доме, определено опять законом. Телефоны диспетчерских служб, и остальные данные там выделены. Этого нету. А как мы распечатаем технический паспорт на дом? Обращаются жильцы по любому вопросу, не касающийся даже наших услуг и сверх того. Потому что если им помогают, то они же идут, естественно, в ЖЭК. Я считаю, что и стараемся мы любые вопросы с ними решать, даже этот вопрос собак взять. Вопрос уборки, допустим, каких-то мусорников, несанцированных свалок, которые не относятся к нашему шеку, ну или к любому другому. И мы идем на это, стараемся, убираем, идем людям на встречи. И характеристики да, все, то, что люди просят, мы стараемся им выдать. И это там много и не входит в тариф. Мы много работаем, но ну, не скажу, что бесплатно, но и тем не менее делаем того, чего не следовало делать по тарифу. Когда в частной организации пришел, вот это есть, это есть, а другого мы тебе не оказываем. Мы оказываем любую услугу, ну по мере возможности, ту, которую мы можем оказать. И чтобы вывести это все, вы понимаете, вот для того, чтобы паспорта на все дома, есть у нас паспорта и старые, есть такие дома, которые нам угольщики вот передали вообще без паспортов. Это очень дорогостоящая услуга, которая тоже не входит в тариф. Это для того, чтобы сделать паспорт на дом, это минимум надо 5000 гривен на один дом. Чтобы узаконить придомовую территорию, это тоже надо минимум тысячу на каждый дом, если не больше. Но все-таки по перечню я готова назвать услугу, которая, к примеру, по нашему дому не оказывается совсем потому, по той простой причине, что у нас подвал отсутствует полностью. А стоимость уборки или ухода за подвалом занесена в проект новых тарифов. Как вы прокомментируете? Александр? А как подвал может отсутствовать? Что у вас не труб нету, ничего, коммуникации Нет, нету, мы по мы воздуху можем? поставка идет. Имеет место, значит, техническое подполье, которое опять же имеет ту же самую протяженную служка с труб, которые подлежат обслуживанию. Вы говорите об уборке подвала? Если там нет подвала, в чем я сомневаюсь, то, конечно же, если нет подвала, в обязательном порядке оттуда должно быть исключено. Это, и выявили, все. все Почему по проекту у вас везде значится уборка и так далее, обслуживание? То есть в вашей территории по графику, по графику, по графику. То время, когда у других же, как четко установленные сроки. Раз в неделю, два раза в неделю, в месяц. Что за график такой невидимый, как это проконтролировать? То есть -то, не, нечто виртуальное график. Порядок уборки территории, ее периодичность указана в 76-м приказе Министерства жилищно-коммунального хозяйства. Так вот, периодичность уборки определена только при выпадении снега. График выпадения снега мы не можем сделать. Понятно, да? А там должно быть по необходимости. Да, я видел. ЖЭК подавал по необходимости. И что самое интересное, расчеты тарифов идут по фактическим затратам прошлого года. Тут же нету там прогнозируемых каких-либо повышения цены и заработной платы. Не просто так, что мы решили, что нам надо, там будет рубероид стоить там 300 гривен, сегодня там 240, на следующем году 300, 300 гривен, и мы заложили туда. Нет, сколько он стоил тогда, сколько вы затратили. И начали еще вот это исходные данные пошли, расчеты. И цифры, опять же ж надо понимать, они ж не с потолка берутся кому как хочется. Просто негатив населения обусловлено вот этим именно состоянием жилого фонда, до которого его довели. А цифры берутся согласно нормативке, не больше и не меньше. За каждую цифру отвечает экономист, бухгалтер и начальник. И там сидят КРУ, инспекция по ценам, антимонопольный комитет. Любой проверяет и периодично каждую цифру. И просто так, как бы там захотелось, даже не то, что там получается, как бы там жильцу не захотелось, как бы нам не захотелось, ничего мы не сделаем, кроме того, что утверждено, все установлен порядок. Изменить этот порядок можно только лишь в одном случае, если создастся общество совладельцев. Много все-таки нареканий на то, что услуги не оказываются, не просто оказываются некачественно, они а не оказываются вообще. Я процитирую письмо, это от жителей дома номер 150 по проспекту Ленина. В перечне по оказанию услуг указаны работы, которые никогда не выполняются, а именно мытье полов в подъездах, мытье панелей, уборка подвалов, ремонт балконов, дезинфекция, диротизация и так далее и тому подобное. Такая же жалоба поступила и от квартала Дружбы народов 3. Да, возможно, они были недооказаны, но мы ведь все знаем, что сейчас действующий тариф, он экономически необоснован, потому что у ЖЭКа просто нет средств, Доказать эти услуги. Мы выбираем что-то самое важное из этих денег, на что мы можем оказать услуги. Это проверка ДВК, оплата печника, вы сами понимаете, ремонт оголовка, э, тоже ремонт может быть кровли где-то. На что-то у нас, да, мы в полном объеме уже просто не можем оказывать эти услуги, потому что тариф экономически не обоснован. Да, все очень просто. Прав, кто виноват, имеет место сей факт или нет установлен порядок. Если потребитель услуг не согласен с тем, что ему начислили, и считает, что услуга ему не была оказана, он обращается с заявлением для того, чтобы прислал представителя услуг своего представителя к нему домой. И выполняется акт претензии. Если не является представитель ЖЭКа, жильцы выполняют его самостоятельно и подписывают два жильца и направляют в ЖЭК данной ситуации исполнителей услуг для перерасчета за неоказанные услуги согласно того тарифа. И ЖЭК должен произвести перерасчет в том случае, если действительно услуга не оказалась. Если ЖЭК не согласен с тем, что приведена в этом акте претензия, то есть оставляет претензию без удовлетворения, то эти споры решаются в судебном порядке. Вопрос в тему. Управдом по Павлика Морозова 52 спрашивает, возможно ли по желанию жильцов подъезда или всего дома исключить подметание, а наоборот внести постоянную влажную уборку Нет. подъезда. Не это поручил за собой. Рассказ, да, да. Вода это все уходит. Можно, Я думаю, что жители хотят, можно, можно это сделать. Жек, он выступает кем? Он так и называется. Исполнитель услуг. Да? Заказчик кто? Орган местного самоуправления в данной ситуации, потому что нет ОСД, разобрались, да? Если бы создали общество совладельцев, значит заказчики были бы прямые жильцы. Сейчас заказчик этих услуг, исполнительный комитет в лице ЖКХ, допустим, да? Вот надо то-то, то-то. Жек взял, посчитал. Пожалуйста, вот это стоит столько-то по реальным затратам прошлого года. Но тут же, опять же, я так понимаю, органы местного самоуправления, уполномоченные власти, они же понимают, что за этим стоит. Нестабильность не стабильность экономическая в стране, да, отсутствие заработной платы и всего такое социальных гарантий законодательно прописанных, невыполняемых. То есть экономика не работает в стране и в кармане у потребителя и держится тариф на прежнем уровне, стараемся как-то пропетлять. В то время, когда тариф на электроэнергию и все, что хотите, который утверждается государственными органами власти, систематически, регулярно повышается и повышается и повышается. И нет вопросов. По одной простой, одна из причин. Придут и отключат свет все. Большинство откликов Граждан на э, обнародованные тарифы негативные. По крайней мере, то, что мы общались с людьми на улицах, даже уговаривая людей и, и объясняя им, что выросла заработная плата, подорожал ГСМ и так далее, люди кивали головами. Но и тем не менее, они говорят, что они не согласны с повышением тарифов. Я, Я хотел бы спросить, же. есть mm -hmm. ли в исполкоме, в управлении жилищно-коммунального хозяйства или в жилищно-эксплуатационных конторах, отклики граждан, у которых все-таки есть другое мнение, отличное от большинства, что они с пониманием относятся. Вот все-таки на сегодняшний день у нас 835 домов, да, в общем, миллион 606 тысяч. Если взять это в квартирах, это где-то порядка 33 тысяч квартир. 33 тысяч, я подчеркиваю. Но если взять вот к вам, прошу здесь вот в редакцию, ну сколько, ну 15-20, да, 30. Ну где-то у нас до сотни будет. То сказать, что сегодня Идет, будем говорить, такой вот, ну хотя бы в процентном отношении идет более серьезное обсуждение этого, этого вопроса, я бы не сказал. Надо лицам нашим определиться, или ОСМД, или ЖЭК. Хочешь, Нет. не хочешь, надо что-то как-то определить. Я Если уже правильно. определились они работать с ЖЭКом, то значит надо находить какой-то компромисс. Согласны, да, удорожание, да, услуги будут, не будут, оказываться, есть вопросы. Но опять же, есть каждый дом, есть тариф на каждый дом, и каждый вправе собрать собрание, пригласить представителей ЖЭКа или прийти в ЖЭК, допустим или мы подойдем к ним, и обсудить, какие услуги они хотели бы получить в первую очередь на, то, на те деньги, которые они заплатили ЖЭКу. Практика общения мое с людьми, которые там встречаются там, по роду деятельности, говорит о чем? Я, наверное, и вы согласитесь. Большинство мыслит здраво. И большинство понимает это все. Мы же говорим вот сейчас, фактически данные, цифры, ну вот они, они проверены уже всеми там, кем-то по Но не согласны. Понимаем, но не согласны. Вот. А вы говорите, если повысятся тарифы, так что-то там, ну, что, ничего не изменится. то дай Бог, чтобы ничего не изменилось. В худшую сторону. Я вначале сказал, надо удержать те позиции и те характеристики зданий и сооружений, и сетей, которые сейчас хоть есть. Если мы еще, ну я не знаю, образно говоря, но я здесь здорово не вшибусь, еще пару лет ничего там не будем делать, менять и все такое, хомуты уже некуда будут ставить на эти труды. Потому что их нет. Время пришло и сказало, труп нет, проводки нет, кровли нет. В прошлом вот у нас более 10 тысяч семей э, оформили субсидии. Город получил и наши предприятия 8 миллионов гривен за государство для решения этих вопросов. И почему мы, э, вот, э, почему нам проводили и не в прошлом году, и позапрошлом году, нам все время проводят пример западные области. Там не стесняется повышать это все дело и оформлять действительно субсидии год. И если что, государственного бюджета действительно наводить там порядок. Центр 30-40, мы уже поработали с людьми, они обращаются Приходят группа, не всем домам, но человек 10-15 приходят ежедневно и сами интересуются. И с каждым домом уже стараемся это объяснять. Приходят с негативом, но уходят уже, как бы, когда разъясняешь людям, они уже уходят с пониманием, что действительно или ЖЭКу быть, или не быть. Здесь другого уже не дано. Да тарифта повысить, ладно, это все бумага, все стерпит. А вы же говорите, а население потянет, а бюджет потянет. Вот и правильно только, что прозвучало. А, Жек, а вот население сейчас и решает, быть же, или и не быть. Не будем платить, но не надо. По каждому дому будет формироваться, сколько проплачено. И все. Так к чему мы придем? Мы методом проб и обшибок. Я не знаю. И опять же, если взять там, где четырех-, двухэтажные дома, там гораздо ниже социальная напряженность, потому что там... Ну, там, четыре семьи, да. Собрались, Вася Петя, давай, что там, сделаем туда все. А когда у нас в девятиэтажке начинает жилет что-то там, активность какую-то проявлять, он наслушается всякого разного, оно мне не надо. И действительно думаю, это что, мне больше всех надо. Пошел, заплатил, и во всех смертных грехах, считаю, что виноват кто-то, а не он как собственник. Мы должны содержать, Но, мы, да, мы да, должны да, думать, да. что завтра мы оставим своим внукам и детям в своих домах. Не в Жековских, не в исполкомовских, они а наши. Да, 92% приводит наши квартир. Анатолий Васильевич, какие следующие шаги будет делать исполком городской совет? Ну давайте так говорить. Если вот положа руку на сердце, этот вопрос обсуждался на трех исполкомах. Можете себе представить. Но принято было решение все-таки дать возможность обсудить и принять решение людям, которые получают эти услуги. Все-таки будет, безусловно, последнее заседание исполкома, будем рассматривать те предложения, которые поступили, но и в то же время, ну, по предварительным будем так вот с обсуждением. Я думаю, вот городской глава высказался в пользу того, что действительно все-таки, наверное, следует как-то и помочь со стороны исполкома и со стороны всех, будем говорить, заинтересованных сторон и небюджетной сферы, противоположной небюджетной сферы. Все-таки часть, наверное, доходов, вернее, расходов брать на себя. Часть расхода То есть не доводить ее на сегодняшний день вот до ну, будем говорить, да, себестоимости, таким ну, вот образом, да, с двух сторон. Часть населения, наверное, на себя возьмет, часть, наверное, все-таки есть у нас, возможно, 7,5 миллионов долгов, мы тоже это видим, и мы их, их все-таки потихонечку выбираем, эти долги. Вот с учетом вот этих всех обстоятельств, я думаю, что все-таки тариф мы сделаем, ну, более приемлемым, во-первых, это раз. Во-вторых, думаю, что все-таки он будет одинаков, Ну, по крайней мере, для группы домов, определенной группы домов, он должен быть одинаковым, на наш взгляд.